Усім прывітанне, гэта стартапніца. Зразумела, што апошнімі днямі ўся краіна жыве выбарамі, яшчэ будзе жыць пару тыдняў, і нават раней апалітычныя айцішнікі пачалі гэтымі выбарамі цікавіцца, але мы не пакідаем сваёй хвалі і захоўваем абсалютна апалітычную праграму пра дзёрзкіх беларускіх прадпрымальнікаў і інвестараў, якія не баяцца ўкладаць у іх свае грошы. Сёння у нас, як гэта сказаць, рэдкая рыба, рэдкая ўдача. Гэта хардвер-сектор на нашым парадку дня, беларускі хардвер. Як заўжды, Юлія Нехай у студыі стартапніцы. Прывітанне, Юлія. Привет. І нашыя госці гэта у студыі Еўрарадыё партнёр і BDM акселератора Bridgeo Tech Accelerator Леонид Гасан. Прывітанне, Леонид. Всем привет. І на сувязі з намі фаундер і ментор Bridgeo Роман Пахолков. Прывітанне, Роман, як нас чуваць? Да, добрый день всем слушателям. Рад быть у вас в студии. Все отлично. Супер. Надеюсь, меня тоже прекрасно слышно. Мы будем як команда па што дзекалі сёння, слухае вядоўцу. Так, а што там? Аднекуль зверху. Так, ну, ужо сказаў я, што хардвер-сектор гэта такая, я не ведаю, цёмная матэрыя, тое, што не бачна. У нас у стартапніцы, прынамсі, мы ўпершыню, мне здаецца, абмяркоўваем менавіта цэлай праграмай хардвер, і ніводнага такога стартапа у нас не было. Хаця, натуральна, элементы, нейкія прылады, да, яны час ад часу распрацоўваюцца, але ўсё ж такі збольшага гэта софтвер. Таму вельмі цікава. Юля, тебе слово. Да. Ласка, с чего тут треба начинать? Мне хочется начать вообще с вопроса, как в целом вы оцениваете рынок хардвер-стартапов в Беларуси, сколько их у нас? Кто почне? Роман, Леонид? Да, я могу начать. Роман. Я думаю, что рынок нулевой. Значит, нет хардвер-стартапов в Беларуси, но они появятся. Мы для этого, в общем-то, и создали, чтобы они появились. Вот. Но почему их нету? Надо разобраться в этих вопросах. Нету, прежде всего, потому что нету элементов, которые их поддерживают. Это экосистемные элементы. Значит, вообще вся венчурная индустрия, надо признать, что она строится на экосистеме, строится на доверии, строится на высокой кооперации. И очень много элементов, которых нам не хватает, начиная там от инкубаторов, центров коллективного пользования, заканчивая акселераторами и венчурными фондами. То бок вы вот самы час з'явіліся, калі ёсць нейкія асобныя элементы гэтай экасістэмы, ёсць, не ведаю, інжынеры, ёсць праекты, ёсць жаданне, але няма структуры, якая дазволіла б праекту, я не ведаю, як гэта, праскальзіць, праплыць да нейкага прататыпа, да нейкага прадукта. Неяк да, так, именно. Но все-таки какие-то точечные хардвер-стартапы у нас есть. Тот же GenSensor, тот же стартап Hightech Nation, компания Nero Electronics, я не знаю, насколько они себя, конечно, позиционируют как стартапы, тем не менее. И вы работаете, вы помогаете командам уже выйти на B2B, наладить B2B продажи. То есть все-таки кто-то есть. Приведите нам примеры вот для людей, которые вообще не в теме, самых таких, примеры интересных хардвер-стартапов в Беларуси. Угу. Смотрите, да, действительно, если точечно, то они есть, но индустрия все равно нулевая, да, потому что если в рамках масштабов мира мыслить, то пока нету. Значит, к примеру, я могу привести LangPass, потому что ребята подняли хорошие инвестиции, в них инвестировали и наши ангелы в том числе. Это очень классная история, когда после ангелов инвестируют западные фонды, и ребята бегут. Да, у них сервисная бизнес-модель, но тем не менее в основе лежал стетоскоп хардвара. Вот. Клавиатура всем известная. Значит, этот стартап тоже прошел, в том числе и через мои руки когда-то. Вот, а потом попал в отличные руки инвестора. Значит, это дистрибьютор европейский с белорусскими корнями, который им обеспечил продажи. Значит, и вот те, которые вы называли, Nero Electronics не надо называть стартапом, потому что это просто продуктовая компания. Ничего общего со стартапом она не имеет. Вот. Поэтому все остальные, да, вы назвали. Есть еще несколько.
Хорошо. А такой вопрос. Один из партнеров вашего акселератора — Вильнюсский технопарк. Как обстоит дело с хардвером в Литве? Э, С хардвером в Литве примерно так же, как в Беларуси. Единственное отличие, что инженеров в Беларуси в разы больше, и квалификация инженеров-электронщиков, ну так, общим словом, если называть, потому что там есть очень много специализаций у этих электронщиков, вот, она гораздо выше в Беларуси, чем в Литве. Вот, в Литве очень мало инженеров высокой квалификации. Поэтому шансов у Беларуси стать в хардвее там, движком таким вот, я не знаю, региональным, можно сказать. Мгм. Ну, они есть, они высокие, и более того, они высокие и повышаются, потому что и компании хардварные есть в Беларуси, и они называются там, кто-то обозвал скрытыми чемпионами. Ну, это, по сути, это нишевые компании, которые занимают очень высокие позиции на олигополистических рынках чаще всего. Мгм. А насколько действующее законодательство благоприятствует работе хардвея вот, компаний? И в феврале была новость о готовящихся поправках в декрет номер 8, вот, и которые как будто бы должны улучшить ситуацию. Вот на каком этапе вообще эти изменения вот, декрета, вернее, поправок в ПВТ? И, ну, вот в целом ваш комментарий по поводу действующего законодательства. Какие изменения нужны? Слушайте, вопрос классный. Значит, смотрите, что происходило. В 2005 году был создан ПВТ, если я не ошибаюсь, год рождения. И инженеры, программисты, они начали перетекать туда, в эти компании, а льготы на заработную плату, которые были. Вот, ну, многие говорят, что нулевые налоги в ПВТ, это неправда, они не нулевые далеко, но льготы на социальный налог – это самый главный фактор, который обеспечил отток программистов туда. И более того, после того, как российский рубль в 2015 году упал, значит, ПВТ создал конкуренцию российским компаниям, да, потому что грязная зарплата программистов в России и в Беларуси, если взять, и потом налоговый вычет на социальный, да, он позволял держать заработную плату нам выше, чем в России. И российские программисты поехали тоже к нам. Вот. И это, конечно, очень классно, да. Но есть такая штука, что все инженерные компании, которые занимались хардвером, они стали терять своих программистов, да, и вообще талантливых инженеров стали терять, потому что даже инженеры-электронщики уходили, переквалифицировались с программистов и уходили в эту индустрию. И это как бы то, что, ну, одна из несправедливостей, созданных там была ПВТ. В 2017 году эту несправедливость вроде как поправили и разрешили вступать хардварным компаниям, которые массово это и сделали, но оказалось, что все остальное там не готово. Да? То есть там все были контракты, которые были связаны с движением нематериальных активов, то есть софта, а в железе очень много материальных активов, которые надо двигать и через границу, и производить, и отгружать, и списывать там и так далее. И вот эти вот неровности вроде как стали устранять. Ну, как бы, если ну, так, оценить эту работу, то мы все благодарны там Дмитрию, значит, Матвееву конкретно и вообще компании Олейников и партнеры там за эту работу. Вот, они действительно сделали большую работу, они опросили членов ассоциации инновационного приборостроения, которая у нас уже создана и существует, да, они опросили там конкретных людей, и они попытались какие-то поправки внести. Но по большому счету они ничего не решают, да. То есть, в принципе, нужны какие-то новые меры, совершенно другие. Это либо кластеризация, либо на уровне законов вообще белорусских, да, потому что вот эту вот какую-то там неровность, ну, сейчас мы устраним ее, как бы, как это, несправедливость, да, я бы сказал, устраним между хардварными и софтварными компаниями. Ну и что? А как же диджитализация всего общества и всего бизнеса в Беларуси? Как бы все те же проблемы останутся, и когда там, я не знаю, там БелАЗ заявил когда-то там годик назад, что мы хотим тоже в ПВТ Мгм. там своей там левой ногой вступить. Вот. Ну, как бы, ну,
Ну и что мы с этими вещами будем делать, с этими кейсами? Нужна новая парадигма, то есть это классная штука, ПВТ отыграла свою роль конкретную, да, мы создали большую прослойку инженеров-разработчиков, самое главное, вот, квалифицированных инженеров и разработчиков с мировым опытом, с опытом работы на мировых проектах. Ну, а вот теперь как это конвертировать? Ну, мне кажется, что это не в рамках ПВТ должно делаться, а в рамках всей страны вообще. Слушайте, вот незадолго до как раз-таки декрета номер 8 шла речь о создании кластера. И в итоге он и не был создан именно потому, что вот появились изменения. Вы про какой кластер говорите? Я не знаю. Кластер приборостроительных компаний. Компания Адани, например, играла достаточно активную роль в создании в его создании. Да, у нас был разговор, открытый диалог, можно посмотреть видео в интернете с Владимиром Леневым, и мы обсуждали эту проблемку. Значит, по моему мнению, она следующая, что на базе одного крупного предприятия кластер создан быть не может, потому что здесь вступает в конфликт сам с собой собственник этого предприятия, предприятие с автократичным стилем управления. Я это все высказал Владимир ответил, что да, это так, но мы будем двигаться этой дорогой и создавать кластер. Это не кластер, это, скорее всего, облако спутников компаний вокруг одной другой компании. Но это ничего общего с кластером не имеет, да, потому что кластер – это выстраивание инфраструктуры, которой могут все пользоваться на одинаковых началах. Да. Кластер – это выстраивание системы управления экологичной этим кластером, системы принятия решений, системы кооперации и так далее. Поэтому у нас же нету пока Nokia, да, вокруг которой можно было бы кластер построить, и которая не поглощает всех подряд, а она и поддерживает в том числе какие-то элементы экосистемы. То есть, пока такого размера компании в Беларуси нету, поэтому Адани – это классно, и я уважаю Владимира Ленева, что он организует этот кластер там. Но это такой псевдокластер, это скорее, как я выразился, для одной компании и для реализации конкретных ее целей. Кластер все-таки подразумевает, что там будут развиваться цели, которые, стратегические цели всей республики, да, или страны. Хорошо, но все-таки возвращаясь к вопросу вот по поводу ПВТ и расширения, внесения изменений в положение ПВТ. Правильно ли я вас понимаю, что с вашей точки зрения даже вот эти вот изменения, они все равно не решат проблемы хардверных стартапов и вот машиностроительных компаний в Беларуси? Слушайте, мне не нравится вести вот этот диалог про какие-то ограничители, да, мы акселератор, да, и я бы, наверное, поговорил больше про бизнес и Хорошо. про акселерацию, да. Я отвечу просто на этот вопрос. Никогда никакие законодательные факторы не сдерживали проактивных бизнесменов, да, или, проактивных людей в первую очередь, а потом уже с предпринимательским духом, а потом уже которые становились бизнесменами. Поэтому, есть законы, да, Республики Беларусь, есть не меньше проблем у российских предпринимателей в сфере хардвера. Не меньше украинских, но украинских продуктовых историй в сфере хардвера мы знаем много, да. И что? У них нету этих проблем, у всех они есть. И что, нету в европейских странах этих проблем? Да, тут сняты какие-то таможенные ограничения, к примеру. Но какие-то другие вещи не сняты. Поэтому я не вижу в этом вообще никаких проблем. Да, совершенствовать надо законодательство, да, надо выходить за рамки ПВТ, надо делать что-то большее. Можно? Надо делать в рамках страновых. Можна я ўклінюся ў А размову? мы делаем в рамках нашего акселератора все, что можем. Мы создаем воронку, мы создаем интерес к этой теме, мы подогреваем крутых инженеров участвовать, мы подогреваем интерес к тому, что к красивым историям, да, к росту, к бизнесу. Вот наша цель. А какие ограничители, знаете, мне все равно вообще. То есть мы же все равно будем это делать, да. Ограничители я участвую в стратегическом комитете Ассоциации инновационного приборостроения. Это более маленькие компании, чем Адани, объединились в ассоциацию. 9 компаний сейчас входят туда.
И вот через этот инструмент, пожалуйста, мы работаем с законодательством и с этими ограничениями. Ну, это длинная история, пусть она Хорошо. работает так. А я занимаюсь как бы, ну, бизнесом в сфере хардвера и акселерацией теперь уже в сфере хардвера. Мне здаецца, што акселератар нам абавязкова трэба будзе абмеркаваць, тым больш што Леонид яшчэ пакуль не сказаў ніводнага слова. Роман так плотна вяшчае, да, што нават не ўклінецца. Але перш чым мы перайдзем да акселератара, я б такое больш агульнае пытанне хацеў задаць. Вось беларуская электроніка, калі мы кажам, да, у мяне асабіста асацыяцыі з інтэгралам, гарызонтам і гэтак далей, да? Калі вы кажаце, вось асацыяцыя інавацыйнага прыборабудаўніцтва, да, асацыяцыя інавацыйнага прыборастроення, у мяне таксама, ну, асацыяцыя з нейкай такой крыху нафталінавай грувасткай, да, штукай. Вось ці адчуваеце вы, ці перашкаджае гэта, да, ці адчуваеце вы гэты шлейф постсавецкі, інтэгралаўскі, да, скажем так, за Беларусю? Вось калі вы кажаце, я з Беларусі, да, ці няма такого, ну, это ж там гарызонт у вас, да, вот это вот все, што было раней, да? Вось, ну, і што ўвогуле, ці заўважная Беларусь сваімі хардвер-праектамі на сусветнай карце? Да, пра софтвер беларускі, пра прыкладанні, там тое сёе яшчэ кажуць, хаця таксама, як бы вельмі умоўна, да? А што з хардвера ў гэтым плане? Слушайте, все хорошо с хардвера на самом деле. Добро это чуть, рады. Свою историю, стесняться ее нечего, да, мы выходцы из СССР, и культура наша там оттуда, и учредители большинства компаний хардверных тоже из Советского Союза. Бо это такие классичные инженеры, ну, якія пачыналі ў Савецкім Саюзе, да? Магчыма, на гэтых самых прадпрыемствах, але выраслі у сучасных, ученые, да, у сучасных На бизнесменов. самом деле все в 90-х годах, большинство из них, те, кто имел предпринимательскую жилу, да, они просто взяли и создали свои компании, потому что работать было негде, если вы не помните, даже кушать было как бы нечего, да. Я-то хорошо помню, я в институт в те времена поступал, и там на какие-то $4, по-моему, у меня стипендия была, нужно было месяц прожить. Вот, и, естественно, ребята, которые предпринимали что-то, они предприняли, да, и вот про нафталин, да, ну, нет, это не с нафталиновым духом. Были созданы компании, те, которые входят в ассоциацию, это Полимастер, значит, это Регула, Иван Шумский, известный как бы в большом кругу человек, да, это Solar, который делает лазеры, значит, абсолютно разные индустрии, ну, и много других. Уже в ассоциацию входит Rozum Robotics, который был создан в 10-х годах уже, даже не в нулевых. Там. Наша компания Promot, которая занимается электроникой, известна на постсоветском пространстве как одна из прорывных по бизнес-модели, да, по дизайн-хаусу. Вот, она была создана в 2004 году. Поэтому, ну, нормальные компании, у нас нормальная история. Инженеров все больше и больше в хардвере, так же, как и в хардвере, как и в софтвере, но как бы вопрос в эффективности использования их труда. Вот и все. И не выходя на международные рынки, ну, ничего не случится с этим. Само собой, ничего не бывает. Можна я пра яшчэ адзін стэрэатып запытаюся? Мне заўжды падавалася, што рабіць нешта рукамі, вось умоўна кажучы, паяць правады там і гэтак далей, да, гэта нашмат цяжэй, чым пісаць код. Гэты стэрэатып ёсць у вашай сферы, сутыкаецеся вы з ім? Ці ўсё ж такі вось вы сказалі ў апошнім сваім адказе, што і софтверных, і хардверных інжынераў робіцца больш, то бок людзі не баяцца цяжкасцяў, звязаных вось з гэтай працай рукамі. Смотрите, про руки, да, надо не путать производство и разработку, да, и то, чем занимаются в софтвере, всем понятно. В софтвере, там, и первое, что спрашивают, не про производство лицензионных копий, да, там, софта, а про разработку. Ты разработчик, ты там инженер, программист или просто программист, там, или там на английском там developer, там разработчик, да. Вот, то же самое и в харде, да, на самом-то деле сначала перед тем, как производить, идет R&D, Research and Design. Дизайн – это не русское слово дизайн, как бы визуально, а это в общем, это разработка, да. И в харде такие же инженеры-разработчики, только они более упорные и более квалифицированные, потому что
это гораздо сложнее, гораздо больше перечень САПров, в котором надо работать, свой стек технологий есть там и так далее. Поэтому первично это R&D, а потом уже производство. И вот в R&D надо много чего знать и понимать в харде, и это не менее престижная профессия, чем там инженер-программист. Я на вот Инженер-схемотехник, инженер-трассировщик, инженер, там, FPGA-дизайнер, ну, нет русского такого какого-то названия. Ну, то есть это узкие специализации, которые не менее престижны вообще во всем мире. Я якраз таки думаў, што это будзе больш прэстыжная. Ну, наконт прэстыжу не ведаю, але натуральна гэта больш складаная прафесія звонку. Я таму і пытаўся, ці не баяцца людзі ісці менавіта ў хардвер, калі можна пайсці в софтвер і мець у прынцыпе тое самае, але з меншай кваліфікацыяй, з меншымі высілкамі. Мне здаецца, што якраз такі хардвершыкі это такія рыцары, ну, калі сёння, умоўна кажучы, ёсць там простыя людзі, якія выбіраюць просты шлях, а ёсць людзі, у якіх мусіць быць нейкая місія, да? Вот нешта хардвернае зрабіць. Гэта ўжо, мне здаецца, зусім непроста, да? І трэба, каб ідэя была ў галаве. Вось, а без ідэі, як бы, ну, ты ідзеш у распрацоўшчыкі софтвера і выдатна сябе адчуваеш. Да, они есть, но их мало. Давай поговорим про акселератор. Окей, все. Как он помогает? Леонид, Я про расскажите. инженеров прокомментирую. Смотрите, очень коротко. Когда инженеры-программисты, у нас есть инженеры-программисты, в том числе в компании, да, эмбеддеры, так называемые, их так обзывают в миру программистов. Значит, и когда они приходят с компании в компанию, они говорят, ну там в промводе очень суровые парни, да. Вот, мы эту байку всегда рассказываем. Суровая, да. Да, ну вот такие мы суровые. Круто. Расскажите про акселератор. Он запустился осенью прошлого года. Какие, может быть, проекты уже прошли через вас? Каковы их результаты? Ну, смотрите, по поводу проектов. Мы, на самом деле, недавно делали срез работы самого акселератора за вот этот неполный год. Посчитали, что в той или иной степени через акселератор прошло исследование проектов, порядка 100 проектов. И это проекты не только из Беларуси, это проекты со всего СНГ, Казахстан, Узбекистан, Россия. Вопрос в том, что наш акселератор, он работает, есть требования к проектам, которые мы предъявляем, и только при соблюдении этих требований мы можем создать полезность для этих проектов. Ну и, соответственно, проекты со своей стороны тоже всегда думают о том, куда идти. Потому что у нашего акселератора есть, вот мы говорим о специализации, о доменной области. Вот мы за эту доменную область стараемся не выходить, а работать в своей нише, как раз хардверной. За вот этот год работы, которую мы начинали с исследования рынка, с запуска каких-то предакселерационных программ и уже более-менее полноценных, мы можем говорить о том, что у нас был проект с предакселерационной программой, когда мы пытались вывести его на рынок ЕС, сделать ему первых customer development, найти первых клиентов, помочь запустить первые пилоты. Мы можем говорить о том, что попали к нам в акселерацию сейчас 2 проекта более длинного цикла. Акселерация с ними составляет в среднем от 6 месяцев до года. И сейчас ковид немножко эти рамки сдвинул. Поэтому 2 проекта сейчас находятся на этапе, когда часть акселерационной программы уже пройдена, и мы работаем над блоком, связанным с привлечением инвестиций следующего раунда. Сейчас эта работа ведется с командами. И на бэч, который мы готовимся запускать 1 сентября, у нас порядка еще 3 проектов. Вот мы готовы с ними стартовать в ближайший месяц. Поэтому мы как бы оцениваем для такого инертного рынка, это он начинает раскачиваться, и как для нас он идет естественным путем, эта раскачка. Какие-то проекты, это стадии прототипирования, либо же уже когда именно вот выход на рынок? Смотрите, мы работаем при соблюдении нескольких условий, чтобы мы начали работать с командой. Собственно, первое – это сама команда. Это самый главный критерий. Если мы видим адекватную оценку людьми своего продукта, и они правильно, они готовы слушать, и советоваться с акселератором, работать в рамках акселерационной программы. Это на самом деле самый главный критерий. Компетенции какие-то люди должны быть. Обычно айтишник, например, плюс бездев. Как у вас? Это, конечно, условное все такое деление. Но можно говорить о том, что действительно в команде есть один CTO, человек, который отвечает за управление технологией, и обычно ему аккомпанирует, условно, SEO, тот, который занимается уже развитием продукта, выходом на
работы с бизнес-девелопментом и выходом уже на непосредственно самих заказчиков. Вот это, наверное, такая золотая формула, но есть люди-оркестры, которые Ну, могут да. все в себе совмещать, поэтому это такой вопрос. По поводу критериев, вот эта команда. Второй критерий – это понятная технология. Что такое технология? Значит, что это может быть защищено как там, комплексный, например, объект интеллектуальной собственности. То есть мы работаем с чем-то материальным. Это требование выставляется не только и не только акселератором, но и инвесторами. Инвесторы инвестируют только под понятную интеллектуальную собственность, зарегистрированную в правильной юрисдикции. Третий критерий – это уже рабочий или прототип, или еще лучше MVP. Когда мы можем этот MVP уже выкатывать на рынок и уже показывать минимальный функционал его и уже собирать первую обратную связь от потенциальных пользователей. То есть только с этого этапа мы можем нормально, плодотворно работать с продуктом и с командой. Можете рассказать, какие вот проекты у вас были на акселерации? Сейчас как раз мы закончили встречу сегодня с нашими ребятами. Это проект CleverPoint. Ребята придумали классную вещь. Они соединили, основу технологии составляет принцип обратной биологической связи. Это несколько датчиков, электроэнцефалограммы, ЭЭГ, ЭКГ, гальваника, дыхание. Они это соединили все в единый обруч на голове, который интегрируется с VR-контентом. Такие обручи, они интегрируются на данном этапе со всеми основными шлемами производителей VR-контента. Это HTC, Oculus. И ребята посредством погружения в правильную VR-среду снимают показания через эти датчики, и алгоритмы обрабатывают правильным образом полученную реакцию от организма. У ребят сейчас есть 3 продуктовые гипотезы, вместе с нами, которые мы стараемся им помочь раскрыть и быстро по ним пробежать. Ребята идут в сектор B2B, в корпоративный сектор, они помогают компаниям помогают на этапе отбора персонала. Они смотрят, чтобы человек действительно соответствовал заявленным требованиям вакансии. Это там, стрессоустойчивость, потеря энергии, ментальное восстановление, там, работоспособность. То есть чтобы наниматель понимал, что этот человек именно на эту работу подойдет. Это есть направление, связанное с non-medical device. Это работа в качестве физиотерапии. Например, если у человека есть фобии, страхи, какой-то СДВГ-синдром, работа с детьми. Здесь ребята вышли на работу с врачами в команде, много врачей. Сейчас делаются первые пилоты. Вместе с врачами получаются данные. И третье направление – это как раз новый пользовательский опыт в игровой индустрии. То есть те, кто покупатели используют вместе вот этот продукт, они действительно получают совершенно другое восприятие, погружение в вот этот иммерсивный контент VR. Здорово, как аналогичную штуку делает стартап Викпак для детей. Скажем так, вот это направление нишевое, оно в мире сейчас очень развивается. В Америке вот буквально пару лет идет развитие. Это развитие подначивается компаниями, которые сами являются производителями или этих шлемов, или VR-контента. Они заинтересованы в таких технологиях, которые позволяют улучшить взаимодействие с VR, поэтому вот сфер приложения много, но везде есть какие-то отличия принципиальные между собой. Есть это в образовательных процессах, есть работа с детьми, вот, то есть это там тренд на ближайшие несколько лет будет такой. А такой еще вопрос. Вот одно из направлений, которое вы планировали развивать, это запуск спин-оффов внутри компании и вообще внедрение внутрикорпоративных инноваций. Как обстоит дело с этим? Смотрите, тут очевидно по итогам года, что здесь есть прогресс, но может быть не такой быстрый, как мы ожидали. Он связан с тем, что компания, с которой ты говоришь о том, что давай мы попробуем сделать спин-офф, он всегда говорит: слушайте, я за, но давайте только я второй. Кто-то будет первый. Но вот интересно, что спин-офф, который вот предполагается выделиться из компании на основе какого-то основного продукта, это видно в голове, там, по глазам собственника бизнеса или там, директора, что это ему интересно, но чего-то не хватает ему до окончательного принятия решения. Нам кажется, что мы нашли такую нишу или правильно спозиционировали вот эту вот работу со спин-оффами, когда несколько продуктов разных компаний спин-оффов могут быть интегрированы в отдельное новое решение и дополнять друг друга. Тогда компаниям легче, потому что у них есть там плечо
ну, как бы, скажем так, материнской компании соинвестора, у них есть технологическое плечо на основе R&D разработок, и когда ты не один, а когда есть еще и третий субъект, это акселератор, который помогает связать воедино там, продуктовые команды, сделать команду, которая выведет продукт на рынок, здесь это идет более быстро принятие решений. И мы, в принципе, сейчас на этапе, ну, как бы, надеемся, что это произойдет вот там в течение месяца-двух. Это как раз из тех проектов, которые я говорил, некоторые из них касаются спин-оффов. На каких условиях вы работаете со стартапом? Какую вы долю берете, либо сколько стоят ваши услуги? Все это индивидуально и зависит от стадии стартапа. Естественно, чем он более подготовлен, тем доля там может быть меньше. Чем он на более раннем этапе, соответственно, ему нужно больше помогать, больше работать руками, тогда там размер доли обсуждается. Мы можем говорить о том, что есть какой-то средний там, по больнице показатель. Если мы говорим про стартапы, работу с ними, то наша бизнес-модель такая. Мы берем там, до 10%. 10, 5, 10, 15% на начальном этапе. По результатам, у нас есть метрики, которые мы должны достигнуть по результатам акселерационной программы. Если эти метрики достигаются, окончательной главной метрикой является привлечение инвестиций следующего раунда для команд, когда им нужно большего объема эти инвестиции. Акселератор в момент захода нового инвестора, следующего инвестора, конвертирует свою долю и выходит одновременно с уходом следующего инвестора. Поэтому вот эта бизнес-модель, по которой работаем мы, и средний заход – это вот те цифры, которые я назвал, от 5 до 15%. Какие вы ставите в среднем KPI и насколько интенсивная работа? Смотрите, по поводу KPI. Значит, самый главный KPI, я уже назвал, это привлечение инвестиций следующего раунда. Это все подчинено логике, направлено исключительно на это. Но у всех инвесторов есть критерии, что они хотят получить. И акселератор как раз для венчурного фонда является фильтром, который снижает инвестиционные риски. И вот мы знаем эти зоны у венчурных фондов, где они опасаются потери денег, они связаны с устойчивостью команды, готовностью не бросать дело, а доводить его до конца. Это тоже метрика, что найти ту команду, в которую инвестор поверит. Инвесторы должны все равно видеть трекшн. Он может быть в разной форме. Не обязательно это там первые продажи, как продажи. Могут быть бесплатные пилоты, но за возможность получения данных от пользователей. Это засчитывается прекрасно как метрика. Инвесторам это нравится. Может быть вариант интеграции с каким-то другим продуктом, уже который вышел на рынок, его дополнение. Инвестор это тоже засчитывает. И в качестве критерия еще может быть работа, если ты интегрируешься, у тебя решение через вендоров идет. Если вендоры готовы продвигать твой продукт через свою там, дистрибуционную сеть, то это тоже считается метрикой. И, в принципе, для инвесторов раннего этапа это показатели того, что в этот стартап можно инвестировать и нужно. Вообще хардверным стартапам очень сложно привлекать инвестиции, потому что это долгие деньги, большие риски и прочее, прочее. Вот расскажите, может быть, о пуле ваших инвесторов и каких-то стратегических партнерах, корпорациях. Смотрите, вы правильно говорите, что вот все-таки хардверные стартапы это они немного стоят особняком. То есть не всегда хорошо для стартапа попасть в какой-то профильный, пусть и известный там мировой акселератор, потому что он не найдет ответы на те проблемы, которые у разработчика, создателя продукта возникают. Здесь как раз основа вот нашей работы в акселераторе именно операционная работа, потому что мы не просто менторим проект, а работаем с ними руками. Там, несколько часов в неделю мы обязаны помочь им по основным веткам. И здесь как раз Pромвод пытается успешно закрыть узкие горлышко с технологией самой. Акселераторам стартапам, прошу прощения, редко где удается найти такую возможность, чтобы помочь, в случае чего, с аудитом их решений, где им укажут на слабые места. Потому что венчурные фонды этим не занимаются. Они уже готовы работать, хотят работать с тем, что все работает качественно. По нашей идеологии, то есть ребята, которые разработчики, они должны быть в Беларуси. То есть R&D-центр, там мозг, он в Беларуси, а мы стараемся помочь ребятам с открытием сейлз-офиса в Европе и работа на европейский рынок, на экспорт их продукции вместе с привлечением денег инвесторов западных.
Соответственно, создается модель, когда из Беларуси ничего не убегают мозги, они продолжают создаваться, работать в Беларуси, но у них есть модель, которая им позволяет быстро масштабироваться через привлечение вот этих умных денег. Юля, разумею, што ў цябе яшчэ найхутчэй засталося шмат пытанняў, але насамрэч нашы 35 хвілінаў вычарпаныя і мы мусім сканчаць сённяшні выпуск стартапніцы. Роман, Леонид, наколькі складана вас знайсці? Давайте апошняе такое пытанне. Ці адказваеце вы на паведамленні ў Фейсбуку? Куды пісаць? Проверяете ли почту в акселератора, да? Да, вось тую, якая указаная там, да, ці хто-небудзь іншы правярае адказны, да, куды пісаць, каб трапіць да вас і задаць, у прынцыпе, тыя пытанні, якія не паспелі задаць мы. Смотрите, сайт акселератора, заявка, мы ее контролируем постоянно, это первый из источников пайплайна. Акселератор, поэтому писать туда можно всегда. И Романа, меня можно найти на LinkedIn, нет проблем, мы всегда оперативно отвечаем. Нет никаких проблем с этим. Когда закрывается срок приема заявок? Мы работаем на протяжении года. Мы для себя можем поставить время в акселераторе, когда мы хотим стартовать с несколькими командами. Например, как я вот сказал, там, 1 сентября мы стартуем там, сразу с несколькими проектами. Но это не значит, что мы в октябре или в ноябре не будем общаться с проектом и обсуждать условия работы. Што ж, сябры, крыху даўгавата мы пачыналі з аглядам беларускай хардвер-экасістэмы, але пасля вельмі хутка ехалі, распавядаючы пра Bridgio Tech акселератар. Ну і я спадзяюся, што гэта было цікава і карысна. З намі на сувязі быў заснавальнік і генеральны дырэктар дызайн-цэнтра электронікі і прамвод і фаундер і ментар Bridgio Tech акселератар Роман Пахолкаў. Роман, тут у нас две абсалютна атрымаліся розныя часткі. У першай саліраваў Роман, у другой Леонид Гасан, партнёр акселератара і яго BDM. Не ведаю нават, ці застаўся Роман яшчэ з намі на сувязі. Роман, да Я побачення. с вами, я хочу добавить, что Так. приходите в LinkedIn, в группу Hardware Ecosystem, все правильно вы Да. сказали, так и называется, двумя словами, Hardware Ecosystem, и вы найдете там всех, да, и там появились уже европейские инвесторы в том числе, то есть мы строим экосистему надолго для того, чтобы из Беларуси можно было на таких же условиях стартовать, как и из других точек мира, и в Hardware создавать классные проекты. Hardware Ecosystem, і будзе вам шчасця. Роман Пахолкаў, Леонид Гасан, як заўжды, Юлія Нехай і Павел Свердлоў у стартапніцы. Сябры, пачуемся, калі нічога не здарыцца. Здарыцца можна шмат, але будзем верыць у лепшае. Пачуемся праз тыдзень.